Добрый день. Сейчас выдвигаемся на слип-эндоскопию. Это исследование, которое проводится совместно с лор-врачами. И с помощью эндоскопа мы попадаем через нос в носоглотку и спускаемся чуть ниже и смотрим различные структуры у пациентов, находящихся под медикаментозным сном. Это нам нужно для того, чтобы понять, насколько там расслаблены структуры, что мешает прохождению воздуха, из-за чего человек, собственно говоря, храпит, и у него останавливается дыхание. Сейчас мы поэтапно посмотрим, как все это происходит. Поехали. Так, ну что, идем сейчас на слип-эндоскопию, посмотрим, что такое эндоскоп, как он выглядит, расскажем немножко. И затем после слип-эндоскопии будет, вероятно, еще оперативное вмешательство, то есть удалят часть тех структур, которые мешают дыхательному потоку, закрывают просвет. И от этого человек храпит, и у него останавливается дыхание. Ну, поехали.